Канал Хлопушка представляет. Привет, ребята! А давайте вместе с нами делать кораблик оригами. Берем мы лист бумаги, он нам необходим. Сейчас легко и просто кораблик смастерим. Такой классный кораблик не надо покупать. Попросим папу с мамой помочь его собрать. Смотрите и учитесь, и будет вам известно, самим делать кораблики безумно интересно. Бумажные кораблики и в ванной поплывут, и небольшие грузы спокойно повезут. Принцессы и солдатики, слон, бегемот, лисица на таком кораблике не прочь бы прокатиться. А если дождь прошел, оденем сапоги, берем свои кораблики, пускаем в ручейки. Так весело на улице после дождя с друзьями играть таким корабликом, что сделали мы сами. Смотрите, ребята, а мы целых 5 корабликов разных сумели собрать. 1, 2, 3, 4, 5. Считаем и идем гулять. До новых встреч. Пока!